Привет. Я тебя знаю лично, давно. С тобой хорошо иметь дело, приятно общаться, и я прислушаюсь к твоему мнению. Теперь объясни нашим зрителям, почему это так. Кто ты? Всем привет. Меня зовут Ярослав Тищенко. В Польше я почти 4 года. В Польше я занимаюсь материалами для маникюра-педикюра. У нас с женой есть совместный такой семейный бизнес. И второе направление моего бизнеса я провожу обучение в сфере e-commerce, а точнее обучаю людей торговать на маркетплейсе Allegro. То есть ты специалист по e-commerce? Да. Я не просто специалист, я обучаю людей на собственном опыте, потому что за три года я прошел очень много через боль, слезы, потерю денег. И сейчас я учу людей не терять те деньги, которые потерял я в свое время. Ты сделал свой бизнес, и сейчас он есть, он работает, да, да. И, да, и ты передаешь это знание другим людям, готов их научить. Да. Кто твои клиенты в e-commerce? Ну, давай так, в, в инфобизнесе. Начнем вот с последнего, с инфобизнеса. Хорошо. Значит, это в основном люди, которые уже имеют какой-то бизнес в e-commerce в Украине и хотят его релацировать или расширить на европейский или польский рынок. Ну и Польша есть такой э, стартовой точкой почти для всех украинских бизнесменов, которые хотят расширяться. И условия, и правила работы e-commerce, они немножко разные в Украине и в Польше, в частности на маркетплейсах. И сейчас большинство моих клиентов, это именно те, которые начинают старт... хотят стартовать э, с маркетплейса Allegro. Маркетплейс – это торговая площадка, где выставляется товар. Да. Какие еще маркетплейсы вот, вы предлагаете в своих, так сказать, услугах? Ну, в нашем кейсе у нас сейчас есть хорошая коллаборация с Алексеем Пономаренко, ты uh -huh. знаешь. Вот, он специалист по американскому маркетплейсу Handmade Etsy. Uh -huh. вот, и мы сейчас с ним тестируем такую совместную программу обучения людей на Etsy и на Allegro. Окей. Uh -huh. okay, uh... Работники в Польше. Больной вопрос у всех. У вас работают... Кто-то у вас работает у вообще? У нас работают люди. <laughs> Кто Хорошо. они? В магазине, в нашем магазине, да, который мы с женой ведем, у нас работает пять человек. Uh -huh. вот это девочки, которые украинцы, которые... Некоторые, которые уже здесь получили гражданство, которые здесь живут давно. Некоторых мы уже трудоустроили после начала войны, которые приехали. Вот. Ну, сейчас пять человек, и я думаю, в процессе мы еще в этом году еще доберем персонала, потому что уже рабочих рук не хватает. Окей. Okay. А сложно искать людей в Польше? Как вообще? А, почему не поляки, mm -hmm. почему все наши? Дело в том, что у нас так сложилось, что у нас очень много клиентов наших, uh -huh. и, и много клиентов поляков. Поэтому мы ищем людей, которые могут свободно разговаривать и с нашими, и с поляками. Вот. Поэтому у нас сейчас работают две девочки, которые на польском говорят на уровне native спикера. Uh -huh. вот, и работают еще там две девочки, которые с нашими общаются, скажем так. Окей. Okay. А вообще вести бизнес в Польше сложно, легко. Какие плюсы, какие минусы? Ты знаешь, мне сложно ответить на этот вопрос по одной простой причине: бизнес, в том виде, в котором я его сейчас веду в Польше, я его не вел в Украине. В Украине занимался очень специфической сферой. Это было связано с госзакупками, это было связано с государственными предприятиями. И это не был бизнес в классическом его понимании. Uh -huh. вот. А тот именно бизнес, который в классическом понимании, я его только начинал здесь. Здесь я прошел все пути становления, набивания шишек, потери денег. Падали до нуля, опять поднимались. Вот, но... То есть тебе нечем сравнить, да? Не то чтобы нечем сравнить. Да, наверное, нечем сравнить в Украине. Нету базы вот этой. Ну, хорошо, ты себя чувствуешь комфортно, вот, ведя здесь бизнес, Вполне. тебя не трогают э, взятки, там вот все эти я, моменты. Я за почти 4 года жизни здесь еще ни одного чиновника в глаза не видел. Окей. А Какие-то ты хорошо, тогда, ну. То есть налоги, все, все тебе как бы нормально, ты вписываешься в это все, Ты что знаешь, э, моя модель бизнеса с самого начала заключалась в том, что это должен быть идеально белый бизнес. Uh -huh. И когда мне все говорили, ну зачем, ты же можешь там сэкономить, ты можешь завести в черную, из Китая uh -huh. можно привезти по-другому что-то. Моя жена говорит мне, почему ты тут так вот уперся, вот все везут в черную, зачем мы платим этот ватт 23%, uh -huh. да? Я, нет, я уперся, что нет, и я не пожалел об этом. То есть это возможно? Это возможно, абсолютно, И возможно зарабатывать, ведя бизнес чисто в белую. Прекрасно. Минус? Есть ли минусы на в польском бизнесе, которые ты ощутил на себе? Ну именно вот как бы такая какая? Тебе кажется, что это менталитет или какая-то особенность именно польская? Конкретно в моей сфере нездоровая конкуренция, демпинг. Демпинг, низкая маржа. Нет, маржа хорошая, просто угу. есть очень много людей, которые начинают там, делать бизнес с пониманием, что вот мы сейчас зайдем с низкой ценой соберем клиентов, а потом будем повышать. И они не понимают, что это так не работает. Uh -huh. вот. Когда ты уже один раз опустил цену, потом ты ее никогда не поднимешь. И, вот. и заходит уже ну да. много, а, за, за время уже нашей работы, было очень много конкурирующих магазинов, которые заходили по такой схеме, и они меньше двух лет продержались, они ушли. Слушай, а скажи мне, вот есть кто приходит к тебе как эксперту новый, совсем новый. Берешь ли ты таких? Да. И вот для, для тех, кто нас там смотрит, сколько можно на этом заработать? И сколько надо вложить. Вот так. Я понимаю, сейчас, что это все сейчас, зависит. Сейчас я скажу свою любимую фразу, uh -huh. и ты мне скажешь, как ты на это отреагируешь. Uh -huh. Если я тебе скажу, что один из моих учеников вложил uh -huh. в e-commerce в uh -huh. Allegro тысячу долларов, через два месяца заработал 10 тысяч долларов. Что ты мне скажешь? Я скажу, что похоже на сказку. Я тоже так хочу. Ты? Трендеж, да но <laughs> да. Э, ну, это инфо-цыганство, когда там всякие обучения там, учителя Амазона говорят, что можно стартануть с 300 долларов там и заработать кучу бабок. Uh -huh. Так не бывает. Реальная рентабельность на маркетплейсе берем Allegro, да, uh -huh. то, что я могу говорить 100 процентов. Она не превышает 20 процентов в месяц от первоначальных инвестиций, 20 процентов. Ну, это тоже неплохо. Да, это максимум. Для это, Польши. При том, что со старта, ну, тяжело такое. Даже такую рентабельность добиться, потому что тебе не надо делать ничего, чтобы у тебя были затраты. Ты только зарегистрировался, у тебя уже затраты. Ну а да. Плюс там офис, сотрудники, склад, товарка, телефон заплатить. Там, сколько, да? сколько это все примерно надо для человека, который вот приехал сейчас? У него какие-то деньги есть, uh -huh. и он хочет здесь в Польше начать торговать на Алиэгра. Пришел к тебе и говорит, сколько мне надо денег? Ты знаешь, когда меня спрашивают, помоги выбрать нишу, uh -huh. я говорю нет потому что успех в том числе и в e-commerce зависит непосредственно от твоей компетенции в той или иной сфере. Нельзя просто зайти и сказать, у меня есть бабки, я uh -huh. хочу торговать. Uh -huh. вот. Потому что тут надо ну, считать экономическую модель, считать как минимум свой план на полгода, это минимум, а лучше на год, где ты. Как ты будешь жить, если у тебя не будет продаж? Вот, потому что сразу все бабки вкинуть в товарку, а потом оказывается, что у тебя не самая лучшая цена, оказывается, что ты в сезон не успел привести, сидишь с этим товаром до следующего сезона. Таких вводных очень много, может uh -huh. быть. Okay. Ну, Окей. Интересно, интересно. Хорошо, вот ты ведешь свой бизнес, учишь людей. Как бы какой у тебя бизнес-цель, такая бизнес -цель? к чему ты идешь? Вот там, твоя фирма или ты там через пять лет. Слушай, ну это цинично, конечно, но моя главная цель моего бизнеса — это обеспечить хорошую жизнь моей семьи. Uh -huh. вот. То есть как бы все там цели бизнеса, там, ой, цель нашей компании, все это настолько второстепенно, потому что Сейчас мы занимаемся этим бизнесом, который там актуален, мы можем в нем развиваться, у нас есть там идеи на следующий год, еще, еще, еще. Но все оно заключается только в одном, для того, чтобы обеспечить благополучие себя, своей семьи, ну и наших сотрудников. Конечно, конечно. Но тем не менее, ты планируешь вырасти, то есть ты как конечно. бы там... Конечно. увеличить допустим если не брать даже цифры то увеличится там вырастет там Конечно. в два раза в десять раз перекинуться может на какие-то другие рынки или там маркетплейсы есть у тебя такой какой-то план обязательно, видение обязательно да сейчас мы у нас в планах ввести несколько новых продуктов вообще на рынок которые uh -huh. нет еще на рынке но мы уже имеем как бы договоренности с изготовителями что мы будем эксклюзивом вот есть у нас сейчас план такой активный выход на румынский рынок на прибалтику и на и на Германию очень интересно. Да, но это, это все не так просто, не так легко, как я себе даже это представлял. Тем не менее, вы к этому идете. Есть. Все время вы да, развиваетесь. Да, знаешь, да. Не можем бежать, но мы ползем в этом направлении, я бы сказал так. Отлично. Потому что для того, чтобы бежать, надо немножко больше там, подстилать. Ну да. Тем не менее, эта тема растет сейчас. E-commerce, как бы самая, растущая ниша. И, да. и заменяет потихоньку оффлайн off торговлю. Она никогда не заменит на 100%, угу. но занимает очень большую позицию. И в Польше это Allegro, это как бы какой-то большой процент от рынка. Ну, я тебе скажу в цифрах: за 2023 год Allegro насчитывает 21 миллион активных пользователей. При населении в Польше в 35? 37, да. 37 миллионов. Да. Э -э по почти 80% поляков в возрасте старше 6, 16 лет хотя бы раз в своей жизни делали покупку на Allegro. Можно сказать, что монополия? Ну, в, ну это не монополия, но, поля, но она. Allegro номер один в Польше. Он был, он есть. Allegro в этом году, если вы не знали, в этом году Allegro празднует свое 25-летие, потому Сын. что оно было основано в 99 году. Ничего себе. И за весь период своей работы, сколько маркетплейсов пытались зайти, никто не смог его подвинуть со своих позиций. Amazon гигант, да, не, смог. не смог. Wildberries пытался заходить, не, не смог. смог. шопе не полный год поработал, не смог. Сейчас единственный, кто наступает на пятки, и то просто по позиционно, но не по цифрам, это uh -huh. тему. Вот, потому что да. ну, это не занимает второе Совершенно. место. Amazon занимает только седьмое место. А LX принадлежит тоже Allegro? Я не знаю, там сложно. Сложно. Но OLX это другая, Вообще другой, другая. другой формат Marketplace. Да, это да. Не, не, аналог Allegro. Конечно, конечно. Хорошо, окей, оставим чуть-чуть e-commerce. Окружение, бизнес-окружение, просто окружение в жизни. С учетом эмиграции. Играет ли роль? Очень. Я тебе больше скажу, я уверен, что успех в бизнесе зависит только от того, как человек способен общаться и находить связи. Притом, это связи не в смысле, там, коррупционные связи, а uh -huh. в смысле в том, как человек может окружать себя правильными людьми, единомышленниками, просто людьми, у которых можно учиться. Потому что мой личный опыт в Польше, да, что когда я сюда приехал, у меня не было никого, uh -huh. у меня было пару знакомых людей и все. То есть, да, там до этого в Киеве я так вот по щелчку пальца там три звонка мог решить любой вопрос, а здесь я стыкаюсь с проблемой, из которой я бьюсь две недели, три недели, там какими-то еще непонятными там вопросами для себя. Потом я попадаю в клуб Нота Бена, обрастаю все большим и большим количеством знакомых и понимаю, что моя проблема это не проблема, у некоторых она уже есть, посчитанная в цифрах. И надо было только Вовремя правильно найти человека, у которого можно задать вопрос. То есть ты веришь, что твой доход зависит от дохода людей, которые тебя окружают? Абсолютно. Именно поэтому я сейчас создал комьюнити продавцов и e коммерса, комьюнити продавцов на Allegro, uh -huh. вот, с которыми мы проводим сейчас регулярные встречи, именно для того, чтобы им было у кого задать вопрос, кому задать вопрос. Потому что я, например, проходил свой путь с Allegro через боль, слезы, потери денег, Потому что... потерю, мотивации. потерю мотивации. Мне кажется, что когда да. ты приходишь вот тоже и видишь, могу сказать вот свои впечатления. Ты приходишь и видишь людей, которые тебе кажется, что твой мир вот вот если сейчас просела торговля, то ее как бы уже и не будет. Я просто не занимаюсь торговлей, mm -hmm. но я, я бы понимаю как бы по аналогии аналогии, что если тебе кажется ее нигде нет, потом ты встречаешь людей, которые в это время э, растут, в это время у них хорошо, они mm -hmm. думают, как им товар закупить, и вопрос встает, получается это не у тебя так, получается ты что-то делаешь не так и надо делать, надо больше работать просто совершенно учиться. Верно. совершенно верно. когда тебе надо просто перестать смотреть туда, открыть рамки свои. ага. то есть и... Самый такой важный вопрос, не бояться спрашивать, не бояться задавать вопросы. Вот. Я это пропагандирую в нашем сообществе, я создал канал, где абсолютно свободно, бесплатно люди задают друг другу вопросы. Мы делимся опытом, я провожу видеоконсультации бесплатные да, для тех, кто задает мне вопросы. Вот. Мы собираемся на встречи, где обсуждаем актуальные темы, потому что ну, реально одному это тяжело. Тяжело. Хорошо, чуть-чуть переключимся от бизнеса в жизнь ты много работаешь как ты расслабляешься как ты отдыхаешь как ты управляешь своим временем вот так скажем тяжелый вопрос особенно он тяжелый потому что мы с женой работаем вдвоем мы с женой бизнес партнеры партнеры по жизни мы с женой вместе на работе мы с женой вместе дома И иногда это сложно когда ты не знаешь ты живешь на работе или работаешь дома но надо учиться фильтровать я для себя сейчас последний наверное год принял такое решение я не работаю на выходных принципиально суббота вот. воскресенье это все шаббат супер <laughs> вот. mm -hmm. а второе больше всего расслабления мне конечно приносит активность какая-то вот, спорт да я, я очень люблю на велике кататься круто у сейчас у меня уже там сын подрастает он пять лет уже купили ему в этом году новый велик побольше тоже, который переключает передачи. И мы уже с мелким можем так э, по Варшаве в день 20-30 километров спокойно накатать. Ну ты находишь ли это времени, время или планируешь его? То есть у тебя... Главное, чтобы была погода года в Варшаве. Хорошо. Доброе. Если представить себе, что тебе не надо зарабатывать деньги, ну то есть вообще больше не надо, так случилось. Вот там на тебя брушились 100 миллионов долларов, ты так долго думал, как их потратить, потратил с трудом 50, все равно 50 осталось. И ты думаешь, и ты вот как бы вот живешь, хорошо живешь. Что ты будешь делать? Металлик. Если у тебя много денег, значит у тебя мало фантазий. Ну вот конкретно, хорошо, вот конкретно ты что будешь? Делать? Конкретно, э, ну конкретно я, честно, я недавно для себя решил, что я бы хотел бы заняться изучением какого-то искусства, музыки или живописи, не знаю чего. Это так случилось, что в моем детстве это был пробег. Uh -huh. Вот, и я понимаю, что я не умею ни петь, ни играть uh -huh. ни на гитаре, ни на клавишных, ничего. И там меня иногда посещают мысли, надо найти время записаться на вокал, uh -huh. и найти время записаться на, на гитару, да, там то, что мне нравится. Я понимаю, что у меня сейчас ни хрена для этого времени нету. Ну у тебя хотя бы есть какой-то ориентир. Если бы у меня реально э, сейчас там появилась возможность, что я не должен этим заниматься, я бы по-любому занимался изучением какого-то творчества. И петь мне тоже нравится. Просто, например, в Грузии это нормально. Мужчины mm. должны петь за столом и что-то за застолью. Это везде нормально. И да. В Украине это и нормально, Украине это нормально. <свят> да, да, да. Очень классно, очень хорошо. Доброе счастье и успех. Говорят, что разные вещи, как бы. И вот вопрос, что ты понимаешь по счастьем? Такой философский вопрос. То есть одно ли это тоже счастье, успех, или это вообще антонимы? Это не антонимы, это из разных сфер вообще. Угу. То есть это нельзя не, не объединить, хотя и одно без другого невозможно. Опять-таки у каждого человека. Что для успех. тебя счастье тогда? Для меня счастье, слушай, да, это наверное, когда ты просыпаешься утром и никуда не спешишь. Класс. Да, но это реальное счастье, когда ты не летишь, не следишь за временем, когда ты выспался столько, сколько ты хотел. Можешь попить кофе и принять решение, ты сегодня идешь на море, едешь на велике кататься или поехали где-то там за город куда-то погулять. Вот. Или может быть мне сегодня на работу съездить, просто показаться, что я есть. Но я не должен. А? Но не должен, да. То есть в моем, в моем понимании счастье это когда ты никуда не спешишь. Очень понятно и круто. Вот. И успех а, это вообще-то другая история. Успех это. У всех свой, а? У всех свой, в каждой сфере свой. И для кого-то успех просто добежать до работы, а у кого-то, ну, сам знаешь. Да. Добро. Что бы ты посоветовал предпринимателю, молодому, эмигранту, он приехал, я не знаю, он в e-commerce идет или он куда идет, но он приехал, и вот ты и свои опыта вот, предпринимательского, хочешь ему что-то посоветовать, искренне хочешь, чтобы он тебе понравился, что бы ты ему сказал такое одно? И это не одно. Есть, свод правил, который должен каждый начинающий предприниматель взять себе на заметку. Первое. Не жалеть денег на бухгалтер Второе. Не жалеть деньги на юридическую консультацию. Не делайте себя самого умного, а начинать да. платить специалистам. Не делать из себя самого умного. Во-первых, платить специалистам. Во-вторых, uh -huh. учиться. И всегда надо занимать позицию, что я не знаю ничего. Uh -huh. вот. И только когда ты займешь эту позицию, ты способен воспринимать новую информацию и понимать, что мир не только такой, какой у тебя он в голове сложился. Что есть другие правила, что есть другие какие-то законы, методы и так далее. То есть это вот главное. А начинающим предпринимателям финансовая консультация, юридическая консультация. Must have. Сколько бы это ни стоило. Ну, если это e-commerce, то надо пойти к эксперту по e-commerce. А если это e-commerce, e-commerce, я думаю, ты понимаешь, что... E это без шуток, я без шуток e -commerce, e -commerce, я говорю. Бухгалтерия для e-commerce, не все бухгалтеры вообще берутся это обслуживать, потому что Пол беды, если у тебя еще внутри страны, а если у тебя заграничная высылка или высылка вообще в Штаты или в UK, ну там ну, застрелиться можно некоторым. Ну а самое главное, мне кажется, посчитать маржу. То есть, как бы, ну ладно, бухгалтерия, она хотя бы считает, как бы, что в итоге получается. Но если ты неправильно посчитал свою маржу, если ты не учел все эти логистики, если ты не учел ВАД, то как бы ты можешь просто поработать несколько месяцев в минус. Да, Государство это, это нормально. Это тоже важный вопрос. Я был на одном практикуме, ты тоже знаешь какой, это, uh -huh. где очень классная была фраза. Uh -huh. Бухгалтерия считает прошлое. Да. А финансовое планирование ⁇ это то, что твое будущее. Если ты не умеешь просчитать свое будущее, то будешь только иметь в прошлом убытке. Так и есть. Спасибо за встречу. Будем двигаться дальше. Спасибо. Счастливенько.